Вкусного всем португальская жинжинья. Чрезвычайно вкусная настойка на вишне два рецепта вино и ром. Это самая вкусная настойка, которую я знаю. Возможно, потому, что мы любим вишню. Возможно, потому, что жнжинья была первой зарубежной настойкой, которую мне довелось попробовать в юности. А возможно, потому что она действительно получается чертовски вкусной. Эту настойку подают во многих городах Португалии, а родиной ее считается Лиссабон. В обедуше ее даже разливают в маленькие стаканчики из шоколада. Кстати, с шоколадом она просто безумно вкусна. Будем готовить по двум традиционным португальским рецептам. На сухом красном вине и на роме. Ром, кстати, можно заменить на хороший коньяк или бренди. Впрочем, любое спиртное для подобных настоек должно быть хорошим. Также потребуется, само собой, вишня. Тут не нужна сортовая крупная, подойдет обычная садовая тонкокорая. Так даже лучше будет. Сахар будем делать вкусно и немножко гвоздики. Разница в рецептах по сути лишь в пропорциях сахара. Первый рецепт делаем на роме. Я использую темный ром. Он лучше всего подходит к вишне. Традиционно используют еще светлый ром или хороший бренди коньяк. Насыпаем вишню в банку. Пропорция для настойки с крепкими напитками 1 кг вишни на 1 литр рома и 400 грамм сахара. В 3 литровую банку помещаем 1,2 кг вишни, Засыпаем около 500 грамм сахара или чуть меньше. И заливаем 1,2 литра темного рока. Добавляем гвоздику. Закрываем банку. Сахар осел на дно. И теперь во время настаивания, а это не менее трех месяцев, необходимо помешивать содержимое. Можно не открывая банки. Первые дней 10, каждые пару дней. Потом раз в месяц будет достаточно. Забудете не страшно, не скиснет. Вторая жинжиня на красном сухом вине. Также старинный традиционный рецепт. Засыпаем вишню в банку. Кстати, желательно настаивать не в металлической емкости. В Португалии популярна настойка в деревянных бочках или в стеклянной таре. Тут пропорция сахара 1 кг вишни на 1 литр вина и 600 грамм сахара. Также добавляем гвоздику. В трехлитровую банку укладывается 1,2 кг вишни, 700 грамм сахара и 1,2 литра вина. Хорошего, сухого. Мы любим грузинское оно менее кислое больше похоже на испанское или португальское. Или они на него похожи. Из банка будем поступать, как и в предыдущем рецепте: встряхивать, помешивать, чтобы сахар не слеживался пару месяцев. А вообще вкус этого напитка раскрывается во всей полноте где-то через полгода в аккурат к Рождеству. И чем дольше он будет настаиваться, тем вкуснее становится. Тут вся штука в том, что в жинжине намеренно не удаляются косточки. Они дают терпкость, хоть вещество в них содержащееся и опасно в большой дозе, это цианид. В трехлитровой банке на стойке его будет просто безобразно мало. А в малой дозе оно становится полезным. Оно и другие вещества, выделяемые косточкой, убивают раковые клетки в зародыше и улучшают кровь. Так что лечитесь и наслаждайтесь. Обязательно с шоколадом, а мы ждем вас и ваших комментов на нашем канале. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!